Волга, стоит ее увидеть, тянет и завораживает, так что не оторваться. Широководный простор как будто бы обладает гипнозом, манит, освежает и бодрит. И при этом он все время разный, то темно-синий, то небесно-голубой, а то, если на солнце набежит тучка, серо-стальной. Смотрите программу «Город. История. События» на телеканале «Самара ГИС».